Привет, братульки, подруженьки мои любимые. Ну что, у нас сейчас легкая на пробежечка будет в лесу. На улице сейчас +8. Вот, сейчас разогреемся в легенькую, но пробежим километра 3 и будет счастье. Кайф. Слава Богу за все, родной. Друзья мои, наслаждаемся жизнью и радуемся жизни. Погнали на пробежечку. С утреца вообще по кайфу. В лесу бомба. Обнял до хруста всех. Спартак чемпион, Спартак сила. Удачи.